всего начиналось, какой путь прошли, каким выводам вы пришли. Проект Вивабат существует около двух лет. Его цель это построить систему сбора и утилизации батареек в Украине. Проект Вивапад родился, ну, скажем так, на основе проекта Экофан. Я отвечала за город Киев в рамках подготовки к Евро-2011. Это крупнейший был проект Экофан. И в рамках этого проекта была поднята тема проблемы батареек в Украине. Прошлой зимой, позапрошлой зимой были собраны батарейки и отправлены на завод Аргенту, спасибо Тарасу, в которой были утилизированы 9000 тысяч батареек. Проект АКФАН был закончен, проблема батареек была поднята на высокий уровень, говорили все телеканалы, все об этом писали, говорили, ой-ой-ой, Украина потерпает, утопает в батарейках, но так это дело и закрылось, вот потерпаем, слава Богу. То есть, как бы, проектом Экофан не было целью решения этой проблемы, только поднять. Но поскольку я отвечала за город Киев, каждый день я получала тысячу звонков с разных городов, от сознательных граждан, что нужно сдавать батарейки, как же так, месяц собирали, а теперь не будем собирать, давайте будем дальше их собирать. Ну, в итоге я взяла на себя личную ответственность, такое доброе дело, думаю, надо же спасать Украину, как же без Бэтменов обойтись. Вот. И есть у меня еще команда людей, которые лично под свою ответственность договорились и решили, что мы спасем Украину и спасем ее от батареек. Вот мы два года ее спасаем, и вот расскажу, к чему мы пришли. Все, что сегодня обсуждалось, мы это уже прошли за два года в плане юридических вопросов, в плане законодательных вопросов и что мы имеем на сегодняшний день. Мы объездили пол Европы, общались со всеми представителями компаний, скажем так, которые есть государственные по сбору батареек в разных странах. Большим толчком нам дала компания Бабат в Бельгии, которая поделилась опытом, как как в идеале это должно существовать. И э, пришли к такому выводу, что, к сожалению, пока в Украине не будет единого оператора, который будет строить систему сбора и утилизации батареек в Украине, никакими другими путями эта проблема не будет решена. К сожалению, никакие гранты, никакие спонсоры, э, никакие инициативы громадские, разные, они не решат глобальную проблему батареек в Украине. Потому что эта э, система должна существовать пожизненно. То есть каждый гражданин может сдать батарейку абсолютно бесплатно в любом пункте. Эти пункты должны быть в большом количестве доступны. И э, человек должен понимать, что эта батарейка будет правильно экологично утилизирована. И за это должен должна отвечать один единый оператор, который несет ответственность за подальше да, э, э, историю этой батарейки. И поэтому можно говорить про свитни, про там, можно говорить про то, что надо поднимать осознанность граждан. Но пока у нас не будет выстроена система сбора батареек в Украине, мы, к сожалению, двигаться дальше не можем. У меня есть другой опыт. У меня за два года появилось очень много контактов людей, скажем, власть имущих, которые решают государственные вопросы, это и, скажем так, окружение президента Украины и так далее. Люди говорят однозначно, это вопрос бизнеса, это вопрос денег, это вопрос политики. Сборы и утилизация батареек, очень доходная часть бизнеса, приносит очень большую прибыль. И, к сожалению, они пока поделиться этими деньгами не могут. И что люди говорят, что да, мы можем построить оператора государственного, который будет монополистом в Украине, тогда прикроют все инициативы. Никто больше не будет собирать батарейки, и будет один, например, завод, который будет это утилизировать. Только такая система может работать. Импортеров попросили не трогать не созывать круглые столы с импортерами и просить их профинансировать эти вопросы. Единственный путь решения – это налог с населения. Вот, поэтому можете готовиться. На населения на будет введен. Вот. Но это то, что мне удалось сделать за два года. Руки, конечно, мы не опускаем. Движемся дальше. Но, честно, я снимаю шляпу перед всеми громадскими инициативами, которые сейчас собирают и пытаются утилизировать батарейки. Но я через этот путь прошла. И сейчас в Иль я тоже собираю батарейки. Сеть заправок Клоа в 50-х штук. Они собирают у меня батарейки, они хранят только утилизации, пока мы не решим где их лучшим образом утилизировать. Но я считаю, что, опять таки повторюсь, должна быть единая система. Мы не можем разношерстно собирать все батарейки в разных городах. Кто-то в Орлове собирает, кто-то в Виннице, кто-то в Харькове. Мы тогда не видим единой системы, не видим, в каком количестве мы собрали, что мы с ними сделали, мы не можем гарантировать качество их утилизации. То есть я вижу, мы должны объединяться в одного оператора или государство делать. Но, к сожалению, мне кажется, это утопия. Искать спонсоров, искать гранты на решение этой проблемы. Скажите, пожалуйста, а вот опыт Российской Федерации вы изучали? Опыт Российской Федерации похож на наш. Они повсеместно разными способами инициативами собирают. И в подъездах ставят они урны для сбора батареек. Они немножко больше продвинулись в плане технологической их утилизации. Да? Вот. Но опять же таки, пока у них тоже нет государственной программы или, скажем, там, единого оператора, который тоже решал эту проблему. У них есть хорошие технологии, мы даже рассматривали вопрос покупки их технологий в плане утилизации батареек, то есть установка, которая их перерабатывает, сжигает. Вот. Ну, опять же, такой какой-то системы, чтобы они нас научили, показали, как нам жить, у них нет. В Европе этот опыт доступный, нам все все операторы отозвались, показали, как это работает, как это должно быть. Мы съездили во Францию на завод, который утилизирует батарейки, посмотрели, что от них остается. У них остается дистиллированная вода, которую они сливают. Это мощнейший завод государственный. Они на нашу запрос СОС откликнулись, они готовы нам помогать всей всей Украины собирать батарейки, а, но, к сожалению, это стоит денег, чтобы утилизировать батарейки, это очень большое денег стоит. И вопрос, опять же, таки финансовый, кто это будет финансировать. Потому что а, ну, это же не, не вопрос в тоне батареек, не в двух тонах батареек. То есть если мы сейчас начнем собирать по всей, по всей Украине батарейки, это большое количество их, да, то есть и, соответственно, большие расходы. И другой вопрос, если если их вывозить, экспортировать, ну, не знаю, кто-то сталкивался с таможней, как вывести батарейки. Нереально. Нереально. Нет, да, вот мы это все просчитано, во-первых, это стоит больших денег, а во-вторых, это опасный груз и, к сожалению, Министерство экологии не даст нам их вывести. Ну, в общем, это ну, как бы, утопический, с одной стороны, тоже момент. Потому что есть э, на сегодня у меня масса партнеров, компаний, которые готовы заплатить за их утилизацию, самостоятельно их вывести. Да? которые готовы с вами открыть пункты, собрать, заплатить и вывести их, например, во Францию, утилизировать. Но, к сожалению, с таможней мы пока еще не можем договориться. Поэтому у нас есть замечательный завод аргенту, который нам надо поднимать, усиливать их мощности, потому что, как Тарас говорил, собрали 3,5 тонны, ну и все не переработали. Поэтому нам... Нужно, чтобы у нас был прекрасный завод в Украине, куда мы будем отдавать батарейки. А систему сбора, я думаю, мы построим без проблем. Да? То есть, много, ну, который подключится и организует систему сбора. Но, в мое видение, это должен быть один оператор, который это будет контролировать, отвечать за логистику. Потому что транспортировка, представьте, если всей Украины собрать отвезти, например, на аргенту, это большая затратная часть. Точно так же боксы. Их же нам не 10, не 20, не 30 нужно да а тысячи ну, ну, самый простой бокс стоит немалых денег соответственно когда в количестве считаешь это очень большие затраты то есть упираемся в финансы упираемся в государство государство к сожалению не поддерживает эту инициативу и они заняты другими вопросами то было у нас евро то у нас выборы были и ну, к сожалению нет пока дела государства